Продолжаем нашу трансформацию. Сейчас базовым оттенком у нас стал черный оттенок. Это оттенок из серии Transformer. Вот он такой идеально черный. Поверх я нанесла снизу розовый оттенок помады «Взрыв цвета» и бежевый на верхнюю губу. Сильного отличия нет, но если приглядеться, можно увидеть, что оттенки все-таки разные. Что я могу сказать? Интересно, креативно, и такое еще мысль такая возникла, где мои 17? Поэтому всегда у каждого товара есть свои любители. Смотрите, выбирайте, не бойтесь, рискуйте, меняйтесь, будьте классными, красивыми и креативными. Пока-пока!